каркаешь, каркаешь, говорит заяц. Здесь яблок на весь лес хватит, а у меня тачата дома голодные сидят. Набрал заяц полный мешок яблок, мешок тяжелый, не поднять. С трудом потащил его заяц волком по лесной тропинке. Так, давай, еще вот строчку, давай еще вот эту строчку. И вдруг голова его уткнулась во что-то мягкое. Поднял голову заяц и обомлел, перед ним медведь стоит. Вот, молодец какой. Все, беги.